як ми зараз тут Дуже багато часу було відпочити, набрались сил, так що зараз з новими силами, з новими натхненням будемо працювати і старатися радувати наших болівальників і всіх, хто за нас боліє. Уже соскучились за работой. Ну, я думаю, хорошо проведем сборы и уже с новыми силами уже постараемся приложить максимум усилий для того, чтобы выполнить те задачи, которые перед нами поставят. Отдохну хорошо. Насчет дел вот, с сегодняшнего дня Будем работать, настроение хорошее. Надеюсь, что до конца будет такое настроение. Всем здрасте. Здрасте.

Что касается наших планов, команда сегодня собралась. Мы 10 дней работаем здесь, в Полтаве. Работаем в двухразовом режиме, где будут задействованы стадион и фитнес-зал под названием Спартак будут задействованы искусственные поля, это и росошенцы и кополы. И 24-го у нас запланирован, запланирован турецкий сбор двухнедельный. То есть два сбора турецких двухнедельных с перерывами. На этих сборах мы проведем контрольные игры. Команды сейчас меняются, потому что с теми событиями, которые происходят сейчас на побережье Турецком, там команды некоторые отказываются, кто-то проезжает, кто-то не проезжает. Поэтому мы корректируем, согласовываем, и наши работники, которые работают, занимаются этими, они согласовывают эти спаринг партнеров наших, и в ближайшее время мы уже четко дадим те команды, с которыми мы проведем игры. Мы подписали Юру Коломойца, это форвард, он уже игрок Ворсклы. Самое главное, что он хочет здесь играть. И те ребята, которые у нас в команде, они все хотят играть в Ворскле. То, что касается других футболистов, да, возможно, в ближайшее время у нас еще появится один-два футболиста. Позиции середина поля, атакующие игроки, линии атаки. Над этим работаем зараз говорити о фамилиях э, я не буду, тому що ну, неуместно. Звичайно, ми будемо фінансувати далі вокс, будемо фінансувати на рівні кращих клубів України і відповідно вимагати такої ж самої іри і такого самого місця в турнірній таблиці від хлопців від команди.